Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі телекомпанії Круг, програма Народний бюджет, програма, яка розповідає про діяльність одеської обласної влади, одеської обласної адміністрації та ради. Сьогодні у нас у гостях начальник управління культури і туризму Владислав Станков. Пане Владиславе, вітаємо вас на нашій студії. Добрий день. Здравствуйте. Одразу хотілося б перейти до тих цікавих заходів, які проходили під егідою вашого управління. У тому числі один з них це міжнародний оперний фестиваль. Це щось нове, як мені здається, для Место для нашего региона. Расскажите про него, пожалуйста. Действительно, прошел, как с моей точки зрения, на ура наш фестиваль международный, который проходил под патронатом губернатора. И этот фестиваль был определен в рамках проекта ⁇ «Народный бюджет ⁇ когда была встреча работников культуры с губернатором Одесской области. И вот он уже состоялся. Буквально прошло 5-6 месяцев и выделены средства на организацию данного фестиваля фестиваль достаточно был ярким красочным и фишка этого фестиваля было то что постановка аида проходила под открытым небом конечно были сложности в плане того что погода нам немножко испортила так сказать подготовку к фестивалю но слава богу во время фестиваля было большое количество гостей и погода была хорошая дальше фестиваль перешел внутрь, то есть в оперный театр непосредственно, где тоже были очень яркие программы и особенно то, что мне понравилось, люди, которые имели отношения в Одессе, учились либо работали в нашем оперном и в других театрах, вернулись и выступали на сцене оперного театра. То есть это не только развитие культуры, но это, наверное, патриотическое какое-то состояние, когда одесситы, которые говорят, бывших одесситов не бывает, которые возвращаются и выступают в стенах наших родных театров. А винесення постанови Аїда зі стін назовні, це, мабуть, такий демократичний підхід також до проведення подібних заходів і можливість, якщо не побачити, то почути, надати таку можливість усім одеситам і мешканцям нашого міста. Так, да, там була зона, яка була платна зона, ну і в безплатній зоні було два екрани, і жителі міста, і туристи могли посмотрети дане мероприятие. міропротя. было связано с рядом решений важных и сложных технологических решений, но это опыт, который мы получили. Я думаю, что в следующем году, на второй уже фестиваль международной оперы, мы уже будем знать, какие нас могут ожидать сложности. Поэтому я думаю, что в следующем году он пройдет намного мягче и без сучка и задоринки, как говорится. А сама назва «Международный фестиваль» говорит про то, что участь принимали участники из разных стран. Расскажите, пожалуйста, насколько широкой была география этого фестиваля, и были были среди участников зерки светового уровня? Естественно, были звезды мирового уровня, но хотелось бы отметить, что две трети состава всех самых известных оперетт, скажем так, международных, вот, допустим, Венская опера, две трети состава это выходцы из Совета Советского... из СССР, иммигранты и люди, которые работают по контракту, абсолютно все практически русскоязычные. Поэтому были представители разных стран, в основном это были представители Германии, но большая часть из них это были, были русскоговорящие. Нужно говорить, нужно сказать о том, что принимал итальянский режиссер-постановщик уча активное участие в постановке Аиды, потому что опыта у нас такого в нашем городе, да и в целом в Украине под открытым небом постановки нету, поэтому действительно он называется международным, потому что большое количество и технических служб и представителей режиссуры и актеров были представители других стран А коли програма Одеської обласної державної адміністрації народний бюджет тільки набирала обертів, говорила про те, що про галузь культури можуть взагалі забути. Зараз ви нам підтвердили про те, що це зовсім не так, зовсім навпаки, і навіть ми знаємо, що фінансування цієї галузі зараз воно більш гідне ніж було раніше. Розкажіть про це? Безусловно, динаміка фінансування культури намного стала. более позитивное, чем это было в прошлом году. Я привожу несколько статических цифр. Это десятый год 2 миллиона одиннадцатый год 7 миллионов, двенадцатый год 10 миллионов. Это только бюджет развития, я не говорю бюджет содержания, который тоже постоянно растет. То есть, если в десятом году это было до 100 миллионов, то в одиннадцатом году это более 100 миллионов, ну, в числах. Поэтому в этом году удалось решить вопрос с академическими надбавками, которые он стоял в прошлом году, стоит этот вопрос мы в этом году мы системно подошли к решению этого вопроса. Поэтому благодаря губернатору Одесской области Эдуарду Леонидовичу, это его заслуга, его желание, потому что он ставит для себя основную цель сделать Одессу культурной столицей Украины. И для того, чтобы сделать культурной столицей Украины, нужно вкладывать серьезные финансовые вложения. Поэтому у нас такое большое количество фестивалей. Вот буквально сегодня произошла конференция по подготовке к третьему уже международному кинофестивалю. Губернатор э, поддержал первый кинофестиваль и второй поддержал, под патронатом его проходил второй фестиваль, и третий фестиваль подходит проходит под патронатом губернатора. Это очень серьезное мощное мероприятие, это мощнейший информационный повод, потому что ожидается на фестиваль более 100 тысяч человек, которые приедут на фестиваль, ожидается большое количество звезд мирового уровня, и ожидается том, что кинофестиваль выходит за рамки Одессы уже далеко, и он становится известным за предел... ну, далеко за пределами Украины и большое количество людей и топ-менеджмент-организаторы, то есть фестивали и других известнейших приедут на наш кинофестиваль. Это в целом показывает на уровне отношения власти Одесской областной государственной администрации к таким мероприятиям. И достаточно, поверьте мне, весомый вклад Эдуарда Леонидовича в организацию этого фестиваля. Финансовую помощь в первую очередь и организационную. А де будуть основні осередки цього фестивалю? Наскільки я знаю, це музич... театр музичної комедії та е... кінотеатр Юсиніма. Фестиваль в цьому году розрос, розросся, він став. Е... он добавил еще 1200 мест конечно традиционно будут открытия и закрытия в оперном э, театре в Украинской будет также принимать уже традиционно кинотеатр Родина кинотеатр Юсима и э, будет много open air'ов, это показ на Потемкинской лестнице, это показ на Ланжероновском э, спуске э, фильмов ну и основной показ будет в театре музыкальной комедии, которую мы сейчас готовим для э, участия, то есть это будет новинка. Но еще одна новинка, которая будет в этом кинофестивале, что мне отрадно, то есть э, имидж кинофестиваля э, уже начинает тянуть за собой э, э, нераскрученные, малоизвестные, так сказать, образы. И вот э, будет в рамках кинофестиваля Одесского украинский конкурс. То есть будет показано полнометражное, короткометражное кино украинское, что э, с моей точки зрения очень важно, потому что э, сначала мы э, кинофестиваль становится намного больше в понимании кинофестиваля. То есть кинофестиваль – это не только красная дорожка. Там будет и школа молодых кинокритиков, и будут всякие премьерные показы, и будут мастер-классы. То есть кинофестиваль становится образовательным мероприятием для людей, которые, так сказать, участвуют в данной среде. И он начинает тянуть за собой молодые таланты, наши украинские молодые таланты, наше украинское кино. Хотелось бы, чтобы среди этих украинских молодых талантов были и одесситы. Скажите, пожалуйста, что сегодня происходит на одесской киностудии? Чи снимают там сейчас что-нибудь? Ну, вы знаете, что одесская киностудия была приватизирована, и мы не участвовали к сожалению в этом процессе в плане того, что мы не смогли воздействовать на те процессы, которые происходили. Uh -huh. Одесская киностудия участвует сейчас, на сегодняшний день. Большое количество фильмов скажем так, снимается в городе Одессе, но они участвуют только в техническом, технической поддержке съемки этого фильма. Uh -huh. А так, я не готов сейчас сказать, но ну, какие-то творческие продукты. А лишь а есть певные режиссеры, молодые, которые снимают yeah. кино и поза межами киностудии. Абсолютно и... верно, да. А что будут их работы на фестивале? Uh -huh. Я сейчас не готов ответить uh -huh. на этот вопрос. Я знаю, что отобрано порядка семи фильмов, укра... украинских фильмов, которые будут презентованы на этом кинофестивале, я думаю, что с удовольствием пойду сам и буду смотреть mm -hmm. наш наш собственный продукт. А, еще одно такое интересное питание Влитку в летку театры выходят. У таку відпустку закривають сезон, але ж не перестають працювати. Я знаю, що український театр імені Василя Василька він виїжджає у силу, скажімо так, зі своїми артистами. з постановами. Розкажіть про це У нас є така акція з тест, український театр з двома постановками своїми виїжджає на гастролі в районні дома культури. І це дуже важлива нашої роботи, тому що, звісно, скажемо так, культурному. составляющая немножко отделена, не отделена, чуть обижена, скажем так, потому что большая часть таких серьезных мероприятий приходит на город, город Одесс. Поэтому мы умышленно идем на такое мероприятие, чтобы, во-первых, много детей приезжает на каникулы в в деревню к бабушке. И это возможность пойти посмотреть на театр в отпускные, так сказать, на наш прекрасный украинский театр, который едет и посещает большое количество населенных пунктов. За что хочу сказать большое спасибо нашим актерам и администрации Украинского театра, который из года в год делает это мероприятие. А ми вам хочемо сказати дякую за те, що ви завітали до нашої програми. І сподіваюся, що літо воно не буде відпусткою для наших артистів, а буде таким цікавим, насиченим. І культурна програма цього літа в Одесі буде доступною для усіх одеситів та гостей міста. А шановні глядачі, дякуємо за увагу. В ефірі була програма Народний бюджет. Сьогодні гостем нашої програми був начальник управління культури і туризму одеської обласної державної адміністрації Владислав Станков. Хай щастить.